сказали 3600, а он требует 5600, 3600 и 5600, 3600 и 5600. Мне сказали 3600, а он требует 5600, 3600 и 5600. С какой стати? Сука! Учинит скандал, разнесет вас в хлам. Почему такие цены дерете? Теперь вы в пролете. Думали, что вам сойдет все с рук, но вы не вышло провернуть свой план. Пару тысяч рублей не отнять у честных людей. Йоу, вам не повезло, перепутали.